Россияне, которые идут ночью по нашим посадкам, они идут таким, таким строем в три ряда, и никто это не минирует. Ну, мое там, самое простое ноу-хау дистанционно. Но ну, дрон вылетает с каким-то там коробом, открыли, поразбрасывали чуть-чуть мин. Вы видите, это дорога, они идут по обочинам. Фонари не включают, они под ноги не смотрят, им нельзя включать. Маскировка. Ну и, и поэтому мы потом читаем, что оно сунется, сунется, сунется. Уже все страны Восточной Европы, от Финляндии до Польши, вышли с Татарской конвенции, сказали, заминируем все нафиг делаем машины по дистанционному минированию. У нас сырскому Сырском и конь не валялся. Когда Владимир Александрович это поймет, я не знаю. Я вот всей душой хочу, чтобы у него это все получилось. Надеяться на то, что еще людей миллионов пару есть, ну, это ж бред. Может, когда-нибудь мины начнут воевать. Ну, почему, ну, что трудно, есть же даже FPV, которые уже носят по там, 12 мин. Подлетели эти МФПВ, посбрасывали, пусть валяются. То есть это надо сделать 20 вылетов, чтобы участок дороги метров 100-200 заминировать ночью. А вот и ныне там. Нельзя воевать с россиянами симметрично. У нас у Савки есть люди, которые просто умом не тянут то, что ну, происходит. Единственная у них ставка на Корчинского и на Володю Петрова. Те любую эту отбелят. Хотя сами же они в войне не разбираются. Оба пропагандисты. Ночью не спал, потому что были обстрелы. Но не в этот раз, а перед этим. И чуть нервная система сбой дает. И то включил Швеца, Ну, Швеца, как ну, я его считаю агентом иранской разведки и китайской. Они когда на пенсию выходят, связи есть, и они работают на все фонды. И чтобы вы с меня не смеялись, как это происходит, есть много фондов, например, фонд поддержки Гарвардского университета от Бахрейна, да, или от Китая. Они американские, с ю... американской юрисдикцией, просто ножки и другие. И когда ты приходишь в этот фонд работать, то тебе дают бумажку, как промокашки, и ты должен чирикать, чик-чирикать. Да, и ну, она говорит, что ядерная программа Ирана не уничтожена, ну и подает критики действия американской администрации, которая поддерживала Израиль сейчас. Я в данном случае, никто мне не заподозрит к симпатиям к Трампу. Я благодарен даже этому трусу за то, что у него хватило духа хотя бы 12 бомб сбросить и 40 там И поддержать Израиль. Полностью на стороне. Я считаю, что у него все получилось. Даже если они этот ящик весом 450 килограмм, размерами полтора метра на полтора куда-то вывезли. Этот ядерный синдикат преступный, у которого было в Конституции записано уничтожение других государств, в первую очередь Израиля, уничтожен. Поведение швейцар, непонятно, потому что оно, э, <кхм> деньги не пахнут. Вот и все. У него еще есть сам его друг протеже Юрий Рашкин. У них же сейчас тема. Вот если послушать Рашкина, потом э, Трипольского. Мейджор Грин и Такера Карсона, они сейчас одно и то же говорят. Грейт оф Америка. Почему американское правительство мешалось в это, ну, в Иран? И Мейджор Грин и Рашкин сейчас говорят одно и то же. И мы от этого можем пострадать. Как Рашкин договорился до мышей, что он дохлых, что администрации помогая военно другим странам Украине Израиле, четко сказал нам нечем самим будет защищаться. Я хочу напомнить Юрию Рашкину, так как я являюсь специалистом в службе РАУ НАТОвской. И ну, это изучил как бы ученый, который сам себя образовывал в вооружении. Из 100% переданного вооружения я даже сам, самому старой гильзе благодарен американского правительства, сразу подчеркиваю, которая была произведена в 1950 году. На 70% это было морально устаревшее вооружение, которое подлежало уничтожению на территории США. И под это выделяется каждый год правительством США через голосование в Конгрессе деньги. Например, у них должен был утилизироваться ракетный выстрел для РСЗО «Хаймарс», М-26, неуправляемый. И под это выделяется сотни миллионов долларов. У них сейчас идут прения уже седьмой год, и они хотят, они даже еще с первой иракской компании хотели утилизировать А-10. У них тысячи стоят этих бомбардировщиков знаменитых, которые грузин сделал конструктор, А-10, бородавочники. И есть даже бородавочники, которые уже с новой авионикой, и себя показали в двух иракских компаниях превосходно. И они под них до сих пор не могут выделить деньги на списание. У них стоят в штате Невада на Тырле тысячи самолетов, которые могли бы нам сразу передать, но не передали. Я к чему хочу сказать. 70% вооружения, которое нам передали, оно морально устарело. Есть такое понятие амортизация моральная. И оно подлежало, подлежало уничтожению. Мало того, даже старое вооружение, эти пушки М777, либо Брэдли А2, у них уже есть Брэдли А5, а даже уже Брэдли А5 старая считается, а у них уже за, за ну, на вооружение будет приниматься новая Б, БМП. Они разбирались, они приезжали сюда пустые. У нас, например, люди отправлялись учиться на Брэдли А2 новую, ну, в, полном фарше, системы наведения, ну, электроника СУ, а куда, когда приезжали сюда эти Брэдли, то они приезжали пустые. Так же самое и страйкер. Есть страйкер, например, с двумя там хелфайрами, с четырьмя стингерами, с ОЭС. Это есть одни. А есть Страйкер 1126, которые передавали Резникову. Это просто же повозки. И нам, ну, например, те же самые гаубицы, у них там система управления огнем СУО, Которая помогает 777 лучше быстрее стрелять. Американцы это все скручивали. Абрамсы, вот эти самые старые, они передавали тоже лысые. Там у них есть такая специальная титановая пластина боковая, от выстрела Птура защищает. Они эти пластины тоже снимали. Вот так они нам все передавали. Только 30% вооружения начинает Петриотов, Хаймарсами заканчивая, они нам дали более-менее новые. И то это разработки все 1982 года. Но за все благодарно. Но 70% вооружения было с моральным износом, и оно по их нормативам подлежит уничтожению. И они это уничтожили, уничтожили часть с помощью наших жизней америка... российской армии. Да. Те же самые самолеты F-16, они понимают, что мы воюем против Су-35 и с ракетой, которая летит на 300 километров. Спасибо Байдену за это. Я благодарен за все. Понимали, что это неравные условия, они нам передавали F-16 Блок-30. А можно было бы передать и Супер Игл, либо Блок-70 которого было больше возможностей бы воевать против СУ, даже в воздушных боях. Но они этого не делали, они это все, они понижали, ну, вы же понимаете, типа, ты вроде помогаешь мне, но на руки вешаешь гири. А я метр семьдесят ростом, а напротив меня двухметровый соперник. Как это происходит в жизни. Это для понимания Рашка, но он же кроме бандуры своей этой в жизни ничего не держал. Твою мать, <клёх> замер во всем мире. Они опасаются за свою жизнь. Ну да, двух евреев убили в Нью-Йорке очень плохо на выставке. А у нас после одного выстрела там 20 трупов, 300 раненых <coughs> и 60 зданий разбомблено. Это с чем мы сталкиваемся. Я вот честно, ты начинаешь кого-то слушать, вроде бы нормально, а потом чуть побольше послушаешь, смотришь, обычный гандон. узатый там, или мордатый, или тупой. Я этого Трипольского слушал, тоже вроде бы... Да, они, у них это одна задача. Услышать слово Трампа и жевать его, как бензопилу. Все. И для понимания, Швед же и трашки на же вместе, они там в одной смычке. Трамп, я не обговорював припинення вогню з Зеленським. Я просто хотів побачити, як у нього справи. По, він ну, мене просить ПВО, я подумаю. Ну, така встреча була благоживательна. Нам там виділили великий пакет 35 мільярдів і говорять, що треба ворожити Україну самим новим. Вони ж там так допомагали, що. Например, я же помню Резникова беседу, когда он приехал на встречу с этим, с Черным, что у Байдена был главный, я уже забыл фамилию, по вооружению. И говорит, что говорит, мы вам, мне надо РСЗУ. Говорит, мы в Африке можем выкупить ураганы советские старые. Вот эти БМ-27, по-моему, они, да? А Резников говорит, дайте нам Хаймарсы. Он говорит, я не могу вам дать Хаймарсы, вам не положено воюете копьем, да. Мы ж каждый Хаймарс получали поштучно. На секундочку эти Хаймарсы остановили Харьковская, вот это что у нас там было, ну, там у нас просто катастрофа была. Это получается в районе речки Оскол с одного и другого берега. Особенно с берега, который ближе к Донецкой области. Они же там пошли, мама дорога. И благодаря Хаймарсам мы разбили их не тылы, и они подсдохли. Кстати, Хаймарсы до сих пор Поля Там большой друг России Корчинский рассказывал, что Хаймарсы уже не те. Вчера видео нарезку, 6 поражений, прямо в дупло прилетело. Ну, очень много вижу. У нас сейчас эпидемия пошла. Это хорошая эпидемия. За горизонтная атака нашими КАБами французскими. В день выносим по 3-4 КСП россиян. Это крутейшая работа. Заработала просто суд. Вот я про эти кабы говорил два года, писал везде, где мог. Со мной встречаюсь, вот это ВВС на Сашу, наша служба. А сейчас как красиво, да, на форсаз зашел, кинул, разогнал, они улетели два, все. И кажется, не надо воздушных боев, чтобы выносить ОБС. из за ОБС там плюс 20 километров. Там наши сделали вроде бы этот... Уже испытали через Су-24 наши українські Каби. Надіюсь, эта програма будет финансироваться нормально. Трамп, я хочу, щоб мы смогли вам надати ППО. Ну, слава Богу, що уже хоче. Не так как раньше розмовляв через Губу. І по поводу... ну, поражение Израиля в плане ПВО, то есть показало, что оно слабое, как никогда. Это при том, что Байден и Трамп им дали 6 батарей ТААД, это дальнего радиуса действия. У них еще была куча своих херцов, РОУ-3. И их Иран пробил, пробил полностью. При одном-двух запусках ракета долетала до цели, это поражение. Так это при том, что у них есть бонус территория то есть идет запуск ракеты не самой границы Ирана, а где-то в середине. Плюс территория Ирака, плюс территория Иордании и Сирии. И Израилю не, все равно не хватает времени их перехватить. О. Была дискуссия по вот этой Мариупольской операции, когда по указову оборонялся. Я скажу непопулярное мнение, но для военного правильно. Если бы Прокопенко слушался Содоля, который убежал как трусы в ставку, он же они же убежали с Мариуполя, они в аэропорту сидели. И денег нет, но вы держите, сдал команду. Если бы Прокопенко слушался для ставку и вывел эти три бригады, он ну, там две с половиной бригады, на Угледар и занял боевые позиции, я бы, я вообще гордился бы, что я знаю этого человека при жизни. Но это был бы поступок, который бы в телевидении рассказывали, что Прокопенко трус, и ослушался, и ставка его ела бы поедом и судили бы. Это с точки зрения военной операции. Но он послушался Содоля, и произошла трагедия. И такое нельзя никогда допускать, когда люди остаются в таких мешках. Поэтому Кратевич, когда уволился, он ест с этого Содоля поедом, потому что он знает, что они не ослушались преступного приказа, это воспели как героизм, и на самом деле это была трагедия. Да. Ну, трагедия через героизм. Ну, зачем такой героизм, когда это трагедия? И вот смотрел пацана, опять же, с Угледара, давал интервью ком, замкомбата. Он выводил человек 40, ему очередной содаль сказал, что не шагу назад, а он молодой такой, лет 29-30. Это не пофиг, я, вы, я, вижу, что уже кранты нам, я отошел все. это правильно. Там этот Сальф опять из Зеленского показывает в форме урода какого-то, ну, дегенерата. Коля. Коля забыл, Коля Фельдман. Ну, у нас есть вот это направление, которое работает по интернету, я не знаю, где они муховят. Вы что, не видите, что Коля мочит? Пригласил опять этого Гайдая и начинает это. Гайдай пришел с двумя ведрами фекалий и начинает это выливать их. Рассказывать, почему Израиль помог Трампу, а почему не помог нам. Да он Израиль, хочется этот Магайдай, когда-нибудь встретить его, ну, объяснить, что Израиль помог. Потому что доноры вокруг Трампа, 27 доноров США базовые, евреи, уже в третьем поколении, начинают владеть в игровых казино этого Лас-Вегаса, заканчивая там этими стартапами типа Цукерберга, Фейсбук. Вот он, что они и помогли. Они ему дали денег и попросили, у него уже внуки евреи, поэтому он и помогает. Не надо его связывать никак с Зеленским и с Украиной. Балабо, который любую вермишель хочет натянуть на уши. Когда Гайдай пойдет на выборы и ему какой-то Коломойский даст 2-3 миллиарда на выборную кампанию, не один он, а человек 27, то они попросят что-то в ответ. И он им заплатил это. Он сбросил эти 12 бомб и 30 томагалов. Иванка нарожала детей, внуков, которые ходят в форме Ткачука, они за Флориду болеют. Они евреи по папе. И она приняла иудаизм. Подпишитесь на ее канал в инстаграме, и вы все увидите. Рассказывай. Ну и опять же, в уродливой форме Зеленский, подпись. Зеленский уже недавно выступил с речью, что я не лучший говнокомандующий, но я знаю, как это правильно делать. Но я не давай же полоскать кости. Великобритания передаст Украине 350 ракет ПВО, заплатив 70 миллионов фунтов стерлингов за счет процентов от замороженных активов. Гардиан. Себастьянович, только через прозорок за год контрактируется 40 миллиардов долларов. Деньги есть. Понятно, что среди этих 40 миллиардов процентов 65 денег это нужны на содержание городов инфраструктуры. Ну 40 можно выделить на ПВО. 40 миллиардов долларов. Слушал, недавно вывалился мне сенсационное интервью. Петра Порошенко, он давал Виталию Портникову. Ну, тезисы опять одни и те же, я его не слушал года три. Зеленский тупой еще тупее, я, как, я знаю как надо. И вот это все великие, даже успехи Украины, это я договорился. И если бы я был, то США бы было бы все хорошо, а эти вообще ничего не знают, ничего не умеют. Ну, уже надо поменять пластинку и перек... Я его даже не критикую по одной причине, он больной человек, где об этом, да? А я больных вообще стараюсь не трогать. мне их искренне жалко. Потому что он еле-еле ходит. Но опять он, он, все знает. Единственное, где он органичен, он любит пиариться. Вот на свои миллиарды что-то купил для армии, я всегда сделаю репост. Я вот не люблю органические Ахметова, но если он... И он же создал этот ДНР, мы это помним. И вот этот весь Донбасс порожняк не гонит. И финансировал все пророссийские партии. Но если он что-то делает, там, сделал, сейчас сварил пять госпиталей подземных для ВСУ. Я сделаю репост. Но я его не переварю органически. Там мне вчера писал человек с флагом Палестины, там рассказывает о том, что э, как ну, Израиль, там, и Иран и, ой, и США были неуспешны в этой операции, они разгромили Иран, но по просьбе Катара они его не стали добивать. Все. Когда США хочет кого-то... Вот у них была операция сопоставимая с этой нынешней. Это мощная армия Ирака. Мощнейшая была. Они их раскатали просто как тузик тряпку. За 10 лет военной операции США в Ираке они потеряли 4200 человек всего. Мы столько теряем на одном селе за неделю. Захотели бы, проехали бы этот Иран вдоль и поперек. Просто Трампу это не надо, это для него головняк. А <laughs> вот что нам Апачи не дали ни одного? Что нам только давали эти бэхоуки? А вот что не дать Апачи с хилфайерами нормальными? Вот Мельтопольское наступление планировали, ни ГМЗшек не было по разминированию, ни, ни Апачи, ничего. Совая страна народная. Мы это от Купинска опьянели, там, где у россиян был брешь, и думали, опять это повторим. Можем повторить. Ага.